Тихо да? а я сказал молчать. Раз, два, три. <фигу> заряжаем <фигу> мином эти танки. Да. Ну, это Россия, так бывает. Ну да. И все вместе. <служение> Подыхаю. Шамана, пожалуйста. Шаман я узкий, да? Право выбора нет. Все Ты узкий. А мы не с вами уже воюем, с НАТО воюем. А, вы уже Просто... Правила всем диктовать, да еще и насмехатись. Поуважал, что раз вен псих, мают все боятись. Бажаем здоровья. Мы бойцы 95-й бригады, подразделу «Буар». Хотіли б висловити свою подяку підписникам Ютуб каналу Акорди ЧУА за надані нам 10 FPV-дронів, які допоможуть нам винищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям! слава! Наш батальйон! чик вже направив дрончик, Кацапа рефрижераторний вагончик. Давай. Понял. Бач. Бач. Давай. Хахує. Матушка. А, ага. поняв. Да? Как говорят, нет вопросов, поехали текст сейчас кто а еще наизусть не выучил, как бы получается, а, надо а подсматривать. Ну блин, полгода. Про майну над полем дрон чрезный могильный холодок, чистым дым чистой ночи и Са б чомусь падох, мов шуліка птах залізний понад лісом пролетів. З есу залізним птахом нищать наших ворогів, подихаття, перетравила земля. Отака От історія. Підете у небуття. Подихати. Я вас земля, отака От історія. Підете у небуття. Міг сидіть собі на раші сракою бульки пускай, та поперся в землі наші, умирай та й грабувать. Потягнув десь судні, та за із будинку у людей, та нічого та зараза, окрім смерті, не знайде, і всі в місті. подыха. Я вас земля, вот такая история, пидете у небутя, подыха. Я вас земля, вот такая история, пидете у небутя. А к вам? Смотрю, ех... вы так внимательно меня слушали. Аж спотели. А нет. Кондиционер а... там трошки подкрутит. Е, е, мне нравится звук баяна. А, я понял. Звук баяна. Да. Как жаль, и... что я играл на клавесине, поэтому как бы. А клавесин все по башке дай. Клавесин вот здесь. А звук баяна вам нравится? К сожалению, у меня нет баяна и себе. Только клавесин, да. Как-то вы вступили в говно два раза, получается. Эй, похуй. Да. Ну, это Россия, так бывает. Ну, да. да. Давай. Все, давайте. Мы... Пензи, привет. Мы... Про Пензу спевать у других Мы... раз вам Мы будет. в говне, да, уже Тридцать ну, 30 лет туда. поднимаетесь да? с колен. Да. Вам бы как бы не да, привыкать. Да. Вы уже как бы готовы. Ну. Да, да. Да, все. Да. Давай. давай. Кондиционер на полну. Як бы. Баллоны можете открыть. Ау, а ведерч. Все, Кобзону привет, давай. Привет. Мужик, может, мужик, прикольно. Погоди. это. Вот чем отличается баян от гармошки? Ничем. Да, вообще отличается. От клавесина вот отличается, ты... а баян от гармошки не отличается ничем. Вот у тебя сейчас баян. У меня сейчас клавесин. Видишь клавиши? Не кнопки как там. Не пуговицы, ну, а клавиши. Да. А с другой стороны сейчас кнопки. С другой... ну. Но это не, не баян, это клавесин. <мыве> <мыве> Потому <мыве> что клавиши. <плеве> да. Поэтому как бы так. Играю, пою песни. Есть что-то из любимого в этот праздничный последний вечер. Давай песню крокодила Гены. <мыве> Давайте попробуем. Вову ми поздравляємо і йому усі бажаєм, щоб ти здох падла там у Кремлі, і щоб ти десь зачепився або краще загубився на високій березі стонків. Україну не здолати, хоч ти як там не крути. Зариденьку, нашу неньку, всі як один. Зариденьку ребінор, нашу неньку, всі як один стіна. Молодець. Ха, ясний ясный пень, тож понтерштат, шой. Что <рес> шо там? Найшов струни на гитаре ні? А? Говорю, нашел струны на гитаре. Или ты так просто взял ее подержать? Ух ты, еще сколько там? А это гитара Не или это балалайка? Чем они отличаются? А он говорит, у него клавесин. А, у него клавесин, вот. да? Я понял. Я думал, а я, я думал, это что? ложки все давайте давай на гитаре какую-то последнюю песенку и можете как бы окно открыто ничего вас не держит можете как бы прощаться да и такие друзья бачите, все завесло да чибурнет аккордоч Аккорды? Да, совершенно верно. Вы ну, весь музыки, наверное. Да, я играю, это мой рабочий псевдоним. Потом а давайте сыграть что-нибудь. Давайте, находили? какая у вас любимая есть, может, какая-то песенка? Очень. Э. ДДТ. А, ДДТ? 🎵🎵🎵 🎵Što tako je Heimer si Storm Shadow?🎵 🎵Že dávno, že di znali🎵 Як в глибокому тилу бавовну дочекались, і від страху всі там налякались, осінь, морі, палим кораблі осінь, осінь, тікайте, москалі, тут вам не рада вкраїнська земля, на суші і в морі б'ємо москаля Что делать, и вражцы уже не знают, На да, убийство их вас отправляют. Поки будете на фронті, ви там подихати, буде у Кремлі цар царювати, поки будете на фронті, ви там подихати, буде у Кремлі цар царювати. І поїхати весні! осінь морі, палим кораблі, осінь, осінь тікайте. Скали, тут вам не рада Вкраинская земля, На суше и в море бьемом халя. Вот такие наброски. Какой ты, мне самый... дурной. Йо. Любят вас, любят русских на украинской земле. Я Кто вот, любит? Кто говорю, любит? А ну, назвите ну, мне хотя бы одного там любите Если вы имеете в виду да, эту нашу бля, любовь, бля, когда мы их понимаю, встречаем. артой, с этими птичками. Да, это наша любовь к вам очень такая хорошая. Мы так любим эти а птички, а это все вот по так, вас да. как бы птички испытывать на вас, точнее. Да. Это любовь у нас. Вот С утра это что с утра и до вечера? А ну, ну как-то, а ну как-то, дядя, соберитесь, как-то поподробнее по с этого момента. Что там с утра и до вечера? Мы с утра и до вечера вас отправляем на бесплатный концерт. Да. Дед, спокойно, спокойно, смотри. Если ты сейчас будешь очень нервничать, ты как бы там подготовь себе какой-то корвал, лончика или валерьяночку. Потому что ты... Не, я можешь, не, я не слышу, громче, громче, да, ты что-то покрасил. Ютуб, ютуб, наверное, не забудет. Ютуб не YouTube забудет, не да, не и тебя тоже мы не забудем, да. не забудем. Но это я это думаю, что я ты, стараюсь скорее стараюсь всего, на, если вы, еще не так... Не так, у я тебя я это помедленнее, помедленнее, потому что это вся это, как его, брага, то что ты кушаешь ее, это, эти помои, что ты ешь, они вылетают просто мимо. А я думал, ты помой какие-то. Мне помой, я русский, блядь, я что хочу. Ты узкий, да, да, да. да ты да, да. ты, да. да. ты что хочешь, то ешь. Можешь как бы с земли поднять да, да. какое-то там говно. Да, можешь 50, скушать. 50, Это ж русский. Давайте отставить, отставим эти все, эту фигню. Давайте что-то поконкретнее, по теме. По теме давай, дед. Не, не. Ну я же видел, что никакого ни, ни, таланта, ничего у тебя нет, нахуй. Это какая-то хи... частушки mm -hmm. поешь. Да, да. Так, походу, а в ты, походу, остановишься. ты частушки хотел? Это, а что ты такая... сразу бы сказал? А ты осень, осень, осень. осень. Так ну, говори, осень, что осень, ты частушки да. хочешь. Все, сейчас будем частушки тебе делать. Готов? Ты там частушки, это, да. если что, бери валерьяночку, карвалор, кто там еще у тебя есть. Ох, блядь. Да лучше для всех, нахуй, да, ну мы давай, набрасывай все, три пачки за раз и все, и до Кобзона. Ты, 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 ты Кобзон, не к не не а, не а не не ты не лезь, не сравнивай такого великого человека и тебя, щенка. Как не сравнивай? Мы, мы, же это отправляем к нему на концерт. А, то ты фанат Кобзона, подожди, да. у меня здесь Что это... Что такое ты, Тихо, я сказал. <laughs> Молчать. Чистушки, ты. Молчать, я сказал. <laughs> я сделал. главный. Чистушки. Давай, давай. Поехали, чистушки. Так, поехали, чистушки. Пей. Давай, ну, давай. так бы сразу, а то начинаешь. Покину ему хубойку да. не взял. Посмотри на ваше самое самые. Итак, Ничего внимание, ща... Дебильный. Прикуривай, прикуривай. Я разрешаю пока что. Давай. Итак, чистушки. Приперлися окупанти хочуть України, а ми разом їм покажем вид із домовини. Раз, два, три, заряжай, хай марси гармати. І сьогодні в світі стане трохи менше, вати. сидить орка у окопі, робить дивні рухи, прилетіло з міномета, відірвало вуха, раз-два-три заряджаю міномети танки, будуть вдобрювати землю чмобиків останки. Пролетіла в небі срака, наче дика качка, ского, схоже, когось на росії буде нова тачка, раз-два-три заряджає аврамс леопарда, русський танчик прилетить, кіло п'ять пітарда. Я, да. как это как матрешка, что ты? Тебя колбасит, ты меня как бы сбиваешь. Я сейчас это точно тексте так. теряюсь. Что вы все время, блядь, живете какими-то мечтами? Что-то вы там, блядь, сделаете, что-то сделаете, блядь. Леопарды ваши горят! Чего только не было, дживелины, Слушай, нет, у меня один вопрос к да, тебе. Да, а ладно, ты можешь. Я так не догонюсь, что а дальше... ничего вам не поможет! Я сказал тихо! Тихо базарь, бью. Ты можешь да. это так разнервничаться, чтобы цей? Э, подохнуть да, прям! Да, подохнуть да, прямо, да, прямо да, в прямом эфире? Я сказал за умолчу! Тихо! Io, Ше, сказал, что, я. И что они что говорят? Я Я Дам тубизары. зары. Подвеска. В принципе, позволяет. Все, давай, Кобзону, привет, ты меня бесишь. Привет, сыграешь чего? Например. Ничего это Угу. Ого. А петь тоже можешь или нам петь? Если хотите, можете подпивать. Нет, давай, поя, а мы. Давайте вместе. Яка місячна зоря не Я видно, як орки горя, без ручок, без ніженьох в чорних пакетиках вони в Україні лежать, вас, окупантів, ми не пожаліємо, Ляжете всі в Чорнозе, вся ваша армія разом із путіми. За руським піде кораблем, не сумнівайте, що ми переможемо, знищимо кляту орду, бо вся Українонька, наша рідне, синка, вірить своїй ЗСУ. І і день перемоги ми всі. Заспіваємо слава В країні слава героям і слава всій нації, щоб стояли в битві оті. слава героям і слава всій нації, щоб стояли в битві у Отличную песню. Испоганил, пец. Вы подпивались. Ну, почему поступают, на принципе, везде. О, Но, я смотрю, вы всегда. девочки подгорели немножко, да? Не, я думал, да, вы я подпевать будете, звуком да, оставил, я а был. вы что-то там я да, Горишь, да, ты когда будешь не проситься в Россию? Ой-ой-ой-ой, ой, ой, Олечка! Ой, Олечка бородатая! А ну как-то поподробнее с этого момента, когда будем проситься. А то что-то мы стараюсь. просимся, а вы что-то никак не, не да, можете да, дойти до нас. Про... Эй, мужик, мужик, Жалко я пока свободен. с твоей подругой поговорю, бородатой, потом с тобой закончим. Давай, Олечка, а ну, что ты там? Давай, Олечка. Олечка, что, когда там? Я понял, то есть никогда. Все, Олечка, свободна, мужик, давай. Хотя я сомневаюсь, что ты мужик. Все, бородатый, ты свободен, свободен, ушел, на. Я сейчас с мужиком поговорю. Да ладно, немножко, да. Да ладно. Давай мужик, что там? Ну скажи. давай иди к своему мужу. Олечка все, Олечка, все, успокойся, Олечка, успокойся, дня успокойся. Иди по бороду, еще. все нормально, все нормально, так бывает. Я с мужиком хочу. О, классно. Добрый вечер. Добрый вечер. Играю, пою песни. Да ладно. Хорошее. Давайте вашу любимую, которую не знаю которую закажете? Я закажете? шамана пожалуйста шаман я узкий да шаман я узкий да угу. ну давайте попробуем что делать раз такие женщины заказывают Все прекрасно було б в світі, але от з'явився звідкись звідкісти. На тобою літають мухи роєм ви, прокляті окупанти і кати. Постійно п'янючий і любиш брехать все людство страждає від тебе. Гивняный ты чорт и це не приховать, тебе знищить треба. Ты узкий, ты йдеш у пакет. Ты узкий, права выбора нет, Ты узкий, сдохнешь ты за Ты узкий, вот такие дела. На рашку летиш в пакеті, хоча йшов в Україну людей вбивать, у Кремлі сидить цикливий карлик і йому на всіх давно плювать, брехнею своїх увесь світ налякать, тепер трибунал вже чекає. Додумав рабів проти вільних послать. Війну скоро раша програє. Ти у ти йдеш у пакет. Ты узкий, права выбора нет Все вместе. Ты узкий, сдохнешь ты за буйлака Не слышно громче! Ты узкий! Вот такие дела Пятый до мажор да. Да, Бабе недавно мне не попадалось. Щоби так підгорали. Тут 2 гривні на дрони на потреби ЗСУ. Замість вподобайки то буде найкращою нагородою за старання і о, за <смас> отаку діч. Тримаємо стрій! Працюємо на перемогу! Ухти, музикант! вечір, Граємо поємо. Це акордіон, так? Да? Совершенно верно. Какие у вас направления? Разные. Ну, не, ну, попса, что-то там. Все я не пою. Знаю, там... Все, что знаю, все пою. Давайте какую-то вашу любимую попробуем, может. Не, а можете свою любимую спеть? Свою любимую. Ну, есть одна у меня. У вас еще микрофон хороший, я вижу. Спасибо. Слышно хорошо а там, как? Все нормально? Да, хорошо, хорошо, вкусно. Ну все, давайте тогда мою любимую. Давайте. То не хотів, що зубивців вікатів складе на Росія, що мити мокалів, весь народ кінець здурів. Чор у них месія, хоч кажи, чи не кажи їм дурним однаково. Пропаганда про війну скрізь у них потякає, взяли калаші, крові захотілося, і полізли воювать вдома не сиділося перемоги, так як вух вам своїх не бачити. Ще попроситися ви та ми не пробачимо. Вірити ніхто не хтів, що злодюг, що москалів треба всюди гнати, що рашить до того віве, що весь світ увесь тремтів, мріяв, всіх лякати, правила всім диктувати та ще й насміхатись. Бо вважав, що раз він психмають всі боятись, взяли гади калаші, крові захотілося, і полізли воювать вдома не сиділося. Перемоги, так як вух, вам своїх не бачити, ще попроситися ви. Та, мы не пробачимо. Та, мы не пробачимо. Та, мы не пробачимо. Ну, молодец. Пилай. Хорошо поете. Спасибо. А кто автор? Песни? Да. Йосип Тамидович Кобзон. Ну, а Кабзон же певец, он не автор. Я ну, реально автора-то знаешь? Ну, знаю, конечно, ты знаю, поешь песни. Знаю, конечно, знаю, Ну, скажи, кто автор. Нави, нави поле вода, чего ли такого? Ну понял, понял. Да. Ну что... Хотите передать ему? Привет? Хотите передать ему привет? Но он живой? Конечно живой. Что он? Капзон или что? Ну мало ли всяко бывает. Может Статом он давно падении. уже понял. А ты сам откуда будешь? Украина Бандерштадт. Ну какой штат конкретно? Андерштад. Город. Да нет такого города. Чё ты опять начинаешь заливать? А как нету? Чего прям есть такой город, бам Прям штат? такой есть город, мы прям там живем. Играем, поем песню. Нифига. деревня большая. С асфальтом, знаете, все, как mm -hmm. положено. Асфальт, эти, светофоры, знаки есть. Ну, это как у вас. Слушай, ну, ладно, не я так, тебя понял. А у тебя там как это с мобилизацией обстановка? Все по плану мобилизируем. Сам-то не попал. Видите, я уже мобилизованный. Не вижу. Как не видишь? Ну не вижу. Вот, я перед вами стою. Вы думаете, это аккордеон? Это оружие на самом деле-то психологического а, давления. То есть, да. да. Я Короче, рассказываем историю. Пришел я в военкомат по повестке. Угу. Поняли, да. Вы меня там спрашивают, что умеешь делать. Я говорю: я играю на клавесине. Они говорят, можешь что-то сыграть. Ну, конечно. А там просто получается рядом с военкоматом музыкальная школа. Я быстро там пошел, взял аккордеончик. Этот. Ну і бабахнув їм таку пісню. Кремлівський коли знову дав маху, хотів україну, але пішов. Голодним стали трясеться від страху, русський корабель. Іде Вот, зграв я ту песню. Они говорят, слушай, нормальная тема. Короче, будешь в этих клавесинных войсках, будешь заниматься ИПСО и все. Угу. И я пошел заниматься. Я пошел заниматься. Все дали, ну, что дали? За микрофон купили новый ну, клавесин, что, это, смотрите нет, какой нет, немецкий. Ну, смотрите, ну, как блестит, ну, почти новый. Ну, еще ну, еще нет, пахнет магазином, да. Поблизу, все дали? Надо. Микрофон, не наушники нет, профессиональные. Ну, короче все, я работаю. Поэтому я в войсках тоже. Ну ладно. Главное, ты живой будешь хоть, слава богу. Да, да. За... А вы как думаете, вы? Вы живете в этой войне? В смысле, как я думаю? Ну, а мы не с вами уже воюем, с НАТО воюем. А Просто старт, в... ваши... Я... Ваши, ваши... А, ну если вы димутся... тогда с НАТО воюете, зачем спрашиваете меня про мобилизацию? Тогда вам к НАТО по этим вопросам. Ну так видишь, Зеленский, а -а ваш наркоман, решил, что это нужно воевать понял, украинскими да? пацанами, я понял. понимаешь? Я понял. Видите, не надо репу чесать, потому что Чебурнет не любит этого, он начинает лагать. Не чешите репу, потому что когда вы так делаете, вы зависаете. Понимаете? Вы там как бы напрягаетесь очень сильно. О, вы, вы сейчас будете курить. Да. Вы можете покурить там, где еще. Не курите, где попало, а покурите там, где еще не прилетало. Особенно в Новосибирске. Есть такие зоны у вас там? Я из Красноярска. Ага. Ну тогда в Красноярск. Ну, ты вот зря, ты хочешь на какой-то или на конфликт, или чего я не понимаю. Если ты хочешь просто пообщаться, давай пообщаемся. Я не общаюсь, я играю, пою песни. Я просто отвечаю на ваши вопросы глупые. Глупые? Да. Угу. Yeah. Ну, раз не общаюсь, то я тебя послушал, спасибо, хорошо. Все, лап... привет, коли с Бандерштату от Аккордыча. Давайте, и покурите где-то возле НПЗ. Все, спасибо.